Частая проблема на микроволновых печах, что она не греет, гудит, большое потребление тока. Чаще всего бывает вот такая вот вещь, называется конденсатор высоковольтный. Если вы достали его, посмотрели, он у вас вздулся как бочонок, он требует замены. Конденсатор должен быть по всем стенкам ровный и без каких-то выпуклостей, подгорелостей и вот этого всего. Если нашли какие-то признаки неисправности, меняем.